20 по 22 октября в Москве прошла 27-я ежегодная выставка аудио- и видеотехники высокого класса Hi-Fi High-End Show. 7 этажей аудио- и видео рая, более 70 комнат и обширная деловая программа. Все это было на выставке, которая прошла в московском отеле «Альянс Бородино». За 3 дня выставки почти 9 тысяч посетителей познакомились с новинками и флагманами более 100 брендов. Приятно было отметить, что даже в такую погоду на нее пришло множество любителей действительно качественного звука, а в комнаты порой выстраивались целые очереди. Постоянные гости выставок высоко оценили новинки, а начинающие аудиофилы смогли получить массу информации и впечатлений. В этом году экспозицию дополнила насыщенная программа, деловая конференция, первый Hi-Fi квиз, джазовый фестиваль Jazz Sound и ежегодное награждение победителей премий в области премиального аудио и видеооборудования Top High-End. Данную выставку я посещаю с 2016 года, когда она проходила в Крокус Экспо в отеле Аквариум. Основной целью посещения, как музыканты и продюсеры, для меня являются даже не пластинки и наушники, а новые усилители по доступным ценам. Смотрите сами, если вы приобретаете классические пассивные студийные мониторы, такие как NS10 от Yamaha или Studio 100 от ProAC, вам так или иначе нужен к ним усилитель. Суть в том, что те же сотки ProAC играют на отлично с усилителями от 300 тысяч рублей при стоимости пары в 100-150 тысяч. Смысл, думаю, понятен. Теперь по порядку. Посещение прошло во второй день выставки, 21 октября. Я ездил туда со своими друзьями. Мы передвигались на машине и парковались на территории отеля. Но я рекомендую двигаться от метро Сокольники пешком, там идти по факту 5-7 минут. Все, кто на выставках не в первый раз, отмечал, что людей было много. На видео наглядно видно. В некоторые комнаты стояли очереди, на 5-м этаже возле виниловых развалов постоянно была толкучка. Очень много всего интересного, слишком мало времени для того, чтобы все охватить, поэтому покажу то, что лично меня зацепило. Все 7 этажей обойти просто нереально. К слову, на Jazz Sound мы так и не попали. На экспозиции Hi-Fi Portable в комнате у Audis можно было послушать все, что выпущено компанией на рынок. Из новинок были предложены на тестирование Audis MM500, наушники Audis Maxwell для PlayStation, электростатические CR-BM. У нас с корешем на этой выставке была цель найти наушники с плотным, темным, но при этом не удушающим звуком, и я нашел их в комнате у Кеннард. Такому запросу целиком и полностью соответствовали новые магистры. У открытых наушников иногда бывает такое, что сцена получается слишком огромной и из-за этого пустеет, звук на ней теряется. И соблюсти баланс разработчикам бывает сложновато. Здесь же баланс замечательный. И масштаб шикарный, и бас обволакивающий. Эффект очень приятный, что на джазе, что на джангле. Я дома юзаю болгарский Meze 99 Classic для прослушивания пластинок, и свой вопрос наушников я закрыл уже давно и по приятной цене. Как оказалось, во многих комнатах была аудиотехника чуть ли не прямиком с конвейера. Новейшие серийные образцы из самых вкусных линеек. В большинстве комнат аппаратура звучала прилично, а кое-где и впечатляюще. Так что работа ведется и в этом плане. Практически везде присутствует акустическая подготовка помещений. Будь то это какие-то панели или специальные шторы. Огромные колонки разместились там, где им самое место, в больших площадях, уступив стандартные номера гостиницы тем компонентам, которые подходят для них больше всего. Дистрибьютор Технологика представил на выставке новый бренд One K Sound, в частности модель сабвуфера One K Sound Cinema серии. Понравилась комната 709. Barnsley Sound Organization. Здесь несколько систем с акустикой монитор аудио в белых цветах, включая новый флагман в связке с электроникой Burmista. Акустика очень необычной конструкции. Это самое необычное и самое дорогое, что когда-либо выпускала компания Monitor Audio. Много новинок впервые в России демонстрирует участник Alcom. Представлена акустическая система Magico M6, а также компоненты от Vitus Audio. Для меня на этой выставке это была самая мощная и самая крутая система из всех комнат, в которых я был.
53 миллиона рублей вся эта прелесть в сборе стоит, друзья мои. Аналог «Ренессанс» совместно с компанией «Авертон» устроили спа-салон. Посетители познакомились с полным ассортиментом товаров по уходу за винилом, его хранению и аксессуарами по настройке вертушек. Помимо российского производителя, гости также познакомились с примочками от Project и Artafon. Также я ездил в третий день выставки, чтобы взять специально интервью у совладельца компании SLab Фролова Алексея Николаевича, который с удовольствием вам сейчас и продемонстрирую. Алексей Николаевич, здравствуйте. Расскажите по поводу ваших знаменитых ваших усилителей и сегодня представленной акустики. Ну, в этот раз мы привезли на выставку наши новые транзисторные усилители Samsung. Вот. И все это с акустикой Montana. Как вы видите здесь, надеюсь, видите, 4 моноблока стоит, включено все бямпингом. Каждый моноблок 1300 Вт. Вот результат получили такой, какой вы уже слышали. Да, Алексей Николаевич, поведайте, пожалуйста, за что же дают топ-хай-энд награды? Топ-хай-энд награды дают организаторы этой выставки за конкретные компоненты, произведенные там той или иной компанией. Вот мы выиграли в номинации лучший усилитель для наушников. Выиграл наш усилитель Level Zero. И лучший интегральный усилитель от 400 тысяч рублей. Это наш усилитель Black Knight транзисторный. Получил такую статую. Я вот ходил по выставке и заметил такую штуку, что практически в 70% значит, комнат играют CD. И только у вас стоит штудер, друзья мои, штудер. И, соответственно, система под пластинки. Расскажите подробнее о вот вашей любви к пленкам, вашей коллекции пленок и вообще возможности приобретения таких вот пленок, и как вы вообще считаете, развивается это в нашей стране? Судя по выставке, здесь продаются только пластинки и только пленки. Никаких CD я не видел и в помине. Ну, сейчас история с пленками, она развивается, мы к этому возвращаемся. Просто дело в том, что это один из самых качественных источников звука, который может быть использован в аудиосистеме. Я бы даже сказал первоисточник, потому что изначально всегда, ну сейчас цифра, да, раньше сначала писалась музыка на пленку, все это сводилось, и уже потом производился винил. И, собственно говоря, поэтому мы используем пленку, чтобы максимально качественно показать возможности наших компонентов. Ну и еще раз скажу, что эта история развивается, появляются очень хорошие студии звукозаписи, которые пишут, выпускают релизы на пленке, как у нас, так и за рубежом. То есть сейчас нет проблем купить себе пленку. Ну, это не самое дешевое удовольствие, но, в принципе, купить можно, причем любые жанры, практически все что угодно. Так же, как и на CD и на виниле. Алексей Николаевич, расскажите, пожалуйста, про планы на будущий год. Да. Ну, мы уже, в общем-то, не раз об этом говорили. Мы делаем параллельно 2 линейки, ламповую, транзисторную. Вот. В этом году мы уже практически подошли к финишу. У нас остались некоторые компоненты, которые мы должны доделать, протестировать, для себя в первую очередь понять, следует ли запускать их в серийное производство. И вот в следующем году мы порадуем уже новинками, доделанными и из ламповой линейки, и из транзисторной. Ну, если говорить о конкретных компонентах, то это точно будет усилитель для наушников топовый, транзисторный. Вот. И думаю, что это будет ламповый фонокорректор. Больше пока не буду анонсировать ничего. Пусть это будет сюрпризом. Супер, будем ждать. Спасибо вам большое за интервью. Да, спасибо.
27-я выставка аудио-видеотехники высокого класса Hi-Fi High-End стала главным местом встречи всей индустрии в России и приняла на площадке рекордное количество посетителей. Отдельное спасибо нашим сообщникам, принявшим участие в посещении и общении на выставке. Андрею Панкратову за позитив, доброжелательность и желание объединить нас. Именно Андрей провел нас на мероприятии. Без тебя, братан, мы бы не собрались. Благодарю тебя за прекрасный вкус, ведь как еще иначе стать владельцем High-End акустики? Благодарю Алексея Фролова за предоставленное интервью и оказанную поддержку проекту. Благодарю Александра Алимханова за веселую компанию и совместный движ. Спасибо, братиш. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, следите за студийными новостями. Мы и дальше будем делать обзоры выставок и мероприятий с удовольствием. До встречи в 2024 году, друзья. Всем любителям Hi-Fi техники рекомендуем обратить внимание на ламповые часы ручной работы от компании Pest Indicator. Прекрасный подарок аудиофилам на день рождения или Новый год. Ссылка на сайт ждет вас в описании ролика. Смотрите короткое видео о том, как появились ламповые часы Луна 2, сделанные из цельного массива дерева, без склеек, из ореха, термоясеня или зебрана. Также есть версия из алюминия. Идеально отшлифованы и покрыты только маслом, и поэтому очень приятны на ощупь. Колечки и ножки сделаны из титана или из латуни, кнопки выточены из латуни. Эта модель названа в честь первой советской автоматической станции Луна-2, которая почти 60 лет назад, впервые в истории человечества, достигла поверхности Луны, доставив туда советский вымпел и утерев нос американцам в лунной гонке.